лейп, ингл цингл хват. Тише, тише, я для вас кое-что, друзья, припас. Вот вам книжка, вот вам я, вот вам сказочка моя. Далеко, вдали, куда не доходят поезда, Где лошадки нету броду, а причала пароходу — там долина пролегала, там речушка пробегала и петляла за горой, как ниточка за иглой. И спускались к той речушке развалюхи, лачушки, шумный рынок у горы и богатые дворы. Всех связала эта речка и евреев из местечка и окрестных мужиков всем был хлеб и всем был кров. Ай, проходит лето снова, Ну и что же тут такого? Все проходит, день и ночь, Вот и лето скрылось прочь. Не успеешь оглянуться, К нам уже снега вернутся И оденут каждый дом Кружевом и серебром. Белоснежную дорогой И широкой, и далекой Санный путь встает опять чтоб до Пасхи достоять. Тут на дровнях мужики привезут мешки муки, кур, гусей, солому, сена и дровишек непременно. Ой, избегаются евреи, тот быстрее, а тот шустрее, лиц веселых не сочтешь, торг и шумен и хорош. Ай да рынок всех утешит, Ребятня коньками режет, Лед на речке голубой, Как небо над головой. А с горы скользят на санках шлуны В больших ушанках, С гиком, с криком, с ветерком И под гору кувырком. У мальчишек из комочка вырос ком большой, как бочка. Забирайся ком на ком, становись снеговиком. А прилежный ученик важно скажет «снеговик». Стой до Пасхи, не скучай, нас из Хедеров встречай. Ай, зима! Но в этот год было все наоборот. В эту зиму вот как было: дни сыры, как могила, тьма до да тьма докапал да с неба мелкий дождик вместо снега. Кто и где увидит снег, если снег пропал навек? Чтоб зима и не снежинки, а на рынке-то на рынке слякоть, хляпь топь и грязь, и в телегу хоть не влазь. Есть ли грязи по колено? Нет ни торга, ни обмена, как мужик не бей кнутом, не поладит с битюгом. На дороге пусто, голо, причитает белоголо. Но, лошадушка, скорей, да не с места, хоть убей. И в потемках страшно, браться через рынок пробираться, Где во тьме идет зимой путь из Хедера домой. Дети в страхе и в печали, даже взрослые устали. Кто и где увидит снег, если снег пропал навек? Вот евреи по дороге потянулись к синагоге, бьют в церквушке у реки в колокол мужики. И мальчишкам не сидится, все дают за рог учиться, стать послушней и добрей, лишь бы снег пошел скорей. Им теперь не до баранок, раскупают с позаранок расписные фонари чтоб светили до зари. Жил в местечке, говорят, крошка Ингл-Цингл-Хват. Ингл-Цингл, мальчик с пальчик, храбрый был и славный мальчик. Он бахвалился, смеясь, что фонарик, что мне грязь. Я смогу и без пути ночью рынок перейти. Страшно детям желторотым, но конечно не солжетым, храбрый мальчик, спальчик он, знают все не пустозвон. Тьма за дверью, тьма на небе, но считает время ребы. Ну-ка, дети, по домам, тут поднялся шум и гам. Мой, нет мой. Отдай, очкарик, эй, не трогай мой фонарик, Разожги мне фитилек, не задуй мне огонек. Путь мальчишки освещают, шаг мальчишки учащают И смеются не в попад, и от ужаса дрожат. Глядь, а ингла-цингла нету. Где фонарик? Дайте свету! Посветили наугад, где ты, ингл-цингл-хват? Слышал тот, кто был поближе, Вдруг как хлопнет в черной жиже. Ингл-цингл просто жуть Провалился в грязь по грудь, А кругом все глуше ночь. Кто-то селится помочь, Но идти вперед во тьму Так боязно одному. Разбегаются ребята, не спасти из грязи хвата. Ну а тот не оробел, громко песенку запел. Слышат дети, как поет он, но спешат к своим воротам. Коль закончился урок, возвращаться нужно в срок. Ингл-цингл, хоть и кроха, не издал во тьме ни вздоха, ни беда. Останусь тут поутру меня найдут, а поспать могу и стоя. Тут случилось вот какое в мире чудо, как во сне через рынок на коне Ехал за полночь куда-то некий барин мимо хвата. Малыша увидел он раз, два, три, и тот спасен. Вытащил из грязи крошку, обсушил его немножко, цинглу греться не досуг, вырывается из рук. Удивился барин, как Очутился ты, смельчак, без фонарика на рынке, Ингл-цингл без запинки, отвечал ему, смеясь, Что фонарик, что мне грязь, я могу и без пути Ночью рынок перейти. Улыбнулся добрый барин. Да чего же, бравый парень, как зовут тебя, малец? Мальчик с пальчик удалец. Барин языком зацикл, мальчик с пальчик, ингл цингл. Знаешь, ингл цингл хват, как я нашей встречи рад. Я уже и стар, и сед, я объездил белый свет, но подобного героя вижу в первый раз, не скрою. Раз уж ты отважный малый, подарю тебе, пожалуй, то, что лучше всех наград. Слушай, Ингл Цингл Хват. У меня есть два подарка. Первый ⁇ конь. Он дышит жарко. На зим, не ступив ногой, на семь верст летит стрелой. А второй ⁇ колечко это. И оно не без секрета. Повернешь семь раз подряд, и начнется снегопад. Что скажи тебе по нраву, конь ли скачущий на славу или колечко с волшебством? Выбирай, малыш, с умом. У того горит сердечко, конь-колечко, конь-колечко. Подавайте не дразня и колечко, и коня. — улыбнулся добрый барин. «Да чего же, бравый парень! Вот колечко, надевай! Вот уздечка, не зевай!» Кинул мальчику уздечку, дал волшебное колечко и, не тратя больше слов, спрыгнул в грязь и был таков. Цингл зажмурился. «А ну-ка!» Взвился конь стрелой из лука Через рынок над рекой, да на берег на другой. Вдали осталась речка, Ингл-цингл взял колечко, Повернул семь раз подряд И посыпал снегопад. Снегопад над всей землею. Что случилось? Что такое утром люди говорят? Что случилось? Снегопад! Сколько радости от снега, но в домах не слышно смеха. Все грустят, и стар, и мау, Ингл, Цингл, хват, пропал. Плачет мама у окошка. Где мой мальчик? Где мой крошка? Говорят, в грязи увяз, Он на рынке в поздний час. Ой, соседи шепчут маме, Ой, нельзя ходить ночами. Ой, какой послушный сын, Без огня пойдет один. Что вы люди? Что за горе? Ингл, цингл на просторе, на коне своем летит, да кольцом своим блестит. Необузданной стрелою пролетает над землею. Где ты речка, где ты дом, не угнаться за конем? Словно ветер, догони-ка, он летит легко и дико, Через гору, через лес И уже в ночи исчез. Но когда польется с неба Мелкий дождик вместо снега, Кто и где увидит снег, Если снег пропал навек? Тут невидимый, неслышный, Гривый, встряхивая, пышный, Конь возникнет в тишине что за всадник на коне ингл цингл догоника прилетит легко и дико словно ветер над рекой да на берег на другой -ру натянет он уздечку а потом возьмет колечко повернет семь раз подряд и начнется снегопад